Средство от кашля или давно забытое старое натирание маслами. Здесь у меня всегда уже наведенное масло чайного дерева. Это масло чайного дерева вместе с базовым маслом, потому что эфирные масла нельзя наносить сразу же на кожу. Дальше, вот такой вот смесью. При вообще первых симптомах кашля я натираюсь грудь, спинку, вдоль позвоночника, икры и стопы ножек, под одеялочку и спать. Кашель уходит в лед.